Я очень долго не мог понять, почему не работает эта вонючая розетка. Если у нее есть настроение, то стиральная машинка работает. Если настроения нет, то стиральная машинка не работает. Очень часто розетки для стиральной машины привязывают к выключателям света. Но как видите, даже несмотря на то, что здесь нет света, стиральная машинка все равно работает. Кто бы мог подумать, что прошлые хозяева этой квартиры были настолько гениальны, что вместо того, чтобы выключать стиральную машину из розетки, они просто выключали свет в коридоре. О боже мой, стиральная машина выключается тоже.